Дорогие друзья, всем снова привет. Я приветствую всех, кто присоединился сейчас к каналу Rus Game Tactics. Мы продолжаем наше прохождение. И нам нужно будет сейчас отдать два задания, которые мы выполнили. Я напомню, это Ярость Кастера и Лаборанты Ниама. Так вот, мне интересно просто, кому сейчас ближе будет идти. Давайте посмотрим, что тут у Ниама. Ну, Ниам, на мой взгляд, будет намного ближе. Ну и что же, перед тем, как мы к нему подойдем, давайте, пожалуй, сейчас откроем вот эти локации, интересные замки. И нам потом просто проще будет с вами куда бы то ни было перемещаться. Two sons of the mortal king were left with Talar-Rain betwixt them, but neither held his share complete. And as these mortals built their kingdom, so too they had destroyed it all, with war and jealousies. I cannot... Stranger, please. I am being hunted by Fair Gorta. The bones of all my forebears mean to kill me. Что за жесть? Проклятие скайтов. The Skaiths were once prolific and powerful. But generations ago, one Skaith desired more. So a Fae offered him great power in exchange for his family's souls. The Fae later told him that it meant not the souls of the Skaith's immediate family, but of every Skaith that was and would be. Thus the curse was born. The name of that one Skaith was lost. So now I call him first. As for my ancestors, the curse animates their bones and gives them hunger for my life. Вот что, его тоже предки стали Фаергорта. Что за бред? I am of an ancient line, and the curse it bears is almost as old. When a Skaith dies, the magic of the curse raises his bones and forces them to hunt its descendants. Nothing of its life remains, just a hunger for Skaith blood. They will not stop until the line is dead, and I fear I am the last. But this curse need not end with my death, if you are willing to help me. Ну что ж, придется, наверное, помочь ему. In ancient Alfar tradition, members of the family or clan could be banished forever with the proper ceremony. This stronghold was my family's seat. It contains the solemn bell, the Codex Skaith, and my birth candle. All components for the ritual of banishment I must complete. We should begin. Meet me in Dove Whale, and we shall get underway. Let us be quick. Ладно. Значит, тогда немножко у нас отсрочится сдача остальных заданий. Давайте сейчас здесь тогда закончим. Вот они как раз Фаер Горта у нас. Все. Ну, не так уж он и просто, на самом деле, убивается. Так, один готов. Сейчас с него забираем все вот эти монеточки. Так, только подождите-ка, там еще я совсем забыл про камень знаний, который там внизу располагался. Долф. Ой, я думал наш. А это еще какие-то Фаергорты сюда прибежали. Идите сюда, красавчики мои. Бум. Все, эти готовы. Ну и тут, наверное, тоже какой-то золотишко будет, по всей вероятности. Да, и превосходное зелье лечения. Сейчас, я думаю, необходимо немного спуститься здесь. Сейчас с вами активируем этот камень знаний. А, подождите, я же уже его активировал. Да, я поэтому-то и убегал от этого странствующего эльфа. И старался сделать так, чтобы он меня не смог догнать, пока камень там свою балладу не дочитает, не споет. Сейчас я еще хочу просто здесь проверить, нет ли тут чего-нибудь еще более интересного, чем камень знаний. Поэтому давайте просто пока здесь быстренько осмотримся. Ну вот, что-то скрыто. Ну вот, пожалуйста, сундучок. Замечательно. Сложность тяжелая. Но мы с помощью специальной отмычки это все дело сможем с вами открыть. Итак, капюшон прочности. Ну, вещь хорошая, синяя, поэтому
А мы с вами ее продадим за очень-очень хорошие денежки. Так, тут ничего. Так, ух ты. Тут что-то еще есть у них интересное. Но сундуков я, по крайней мере, не вижу никаких. Но там определенно какое-то место для сражения. Так, этот замок можно открыть только подходящим ключом. Сейф Астры, да, это называется? Ну, будем знать, по крайней мере, что здесь вообще, в принципе, что-то располагается. Ну что ж, нам сюда теперь. Так, пошли, друзья. Вот он нас ждет. Смотрим и слушаем, что он скажет. Говорит, будь осторожней. Что ж быть осторожней? Вроде бы здесь и не должно быть так опасно. Вот эти Fire, они не такие сильные, но почему-то медленно убиваются. That is it. A solemn bell. The ritual says I must speak the magic words to make it ring several times and announce my intent on leading the Scathe family. 5%, блин. Ну, я тебя буду защищать, естественно. Words are few, but I cannot be interrupted. Keep them off me while I begin the ritual. Let us be quick. Так, сколько их тут? Вообще... Ой, бегут, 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 бегут. Офигеть. Многовато, да? Попал по мне? Даже не один. Хорош. Эй, не подходи к нему. Отлично. Все, задрали. Не трожь его. Блин, он его прервал, что ли? Они сейчас будут, естественно, пытаться убить его. Правильно? Но он пока молится. Ему хоть бы хны. Правда, друзья? The bones of my ancestors did not know we were here. They do now. Now to the library, where I can find the Codex Scathe. Let us be quick. Да подожди, куда ты торопишься? Нужно же все внимательно здесь осмотреть. Я ищу, потому что сундуки. Я охотник за сокровищами. Ну, погнали. Ну, слава богу, он сам один туда не бежит. Без меня, без моей помощи он точно не обойдется. Do you not sense it? It is as I feared. The Scrivener is here after all. I cannot go in that room, not while he is there. Кто такой пищей? In life, he bound the names of my ancestors to the Codex Scathe, and thus was the keeper of the names of our line. He fought the family's curse, tried to safeguard our names, but his battle was lost, and he became the worst of them. The Scrivener is powerful. I do not wish to face him, even if it is only bones and magic. Please, kill him quickly. Let us be quick. Да я не думаю, что это проблема. Давайте убьем этого пищего. Вот и пищей. Пищей. Иди-ка сюда. Вот он, да. Хорош. Можно, конечно, использовать режим возмездия, друзья. Но думаю, что прям так необходимо. Давай посильнее нам. Хороший сейчас урон был. Комбинашка отличная. Четвертый удар самый сильный. Ну тут крит еще был у нас к тому же. Вот так вот просто скомбинировать. Хорошо же. Ну все, пищему пипец. 908 опыта мы с вами получаем. Так, осмотреть. Потрепанная история семьи. Так. Проклятие семейства Скайт. Большинство текста этой книги было размыто, но последнюю страницу все же можно прочесть. Я изучил все, что нашел в семейных хрониках об этом проклятии, но все ответы ужасно неубедительные. Были ли мы прокляты, или основатель династии был заслуженно наказан за свою жадность? Если бы найти какой-то выход, но и это было бы слабым утешением, так как если я смогу избежать проклятия, то они просто начнут более ожесточенно охотиться на всех, в ком течет кровь семьи. Добавляем к мусору сразу. И нам потребуется, дорогие друзья, также найти
Кодекс. Dead, it is safe for me here. However, I was expecting this place to be in better condition. Well, I suppose this is what happens to a library after a few centuries of neglect. Ah, but here is the Codex. Keep them off my back while I find my name. Let us be quick. Главное, чтобы они хотя бы здесь кучей не налетали сейчас. Так, убили, да? Откуда еще сейчас появится? Определенно. Воу! Тяжелое у него какое-то оружие. Видите, он тоже не может проводить быстрые атаки. Отлично. Как-нибудь вот так вот. Да, получилось знатно. Здесь бежит уже третий по счету страж. Хорош. Опа, мимо. Ха. Поможем ему отправиться на тот свет. Хотя он вроде и сам уже на том свете. По-моему, кстати, неплохая вот эта атака с летающими кинжалами. Еще когда мы им пыль в глаза бросаем. И что это значит? Давайте теперь искать свечу рождения. Да? Рождение же? Так, ну подождите. Куик. Но дело в том, что нам нужно еще сейчас осмотреть вот эти тайники. Превосходное зелье силы воина. Здоровье на небольшое значение. Окей. Свечу рождения, да, все-таки. Мы с вами будем искать. Счет фактура. Нафиг там счет фактура. Требуются. Старые письма. Давайте осмотрим. Со стертыми адресами. Что, давайте к мусору тогда. Я не знаю, они там дорого, недорого уйдут. Какую-нибудь редкую, конечно, книжку бы найти. Текст этих документов слишком выцвел, чтобы представлять какую-то ценность. Но, тем не менее, решил почему-то взять эти бумажки. И похоронка Фрея Алмар. Давайте осмотрим. Этот официальный документ является оповещением членов семьи о смерти Фрей Алмар из армии Алфар. Давайте прочтем. Господин Алмар, мы с сожалением сообщаем, что ваша кузина Фрея Алмар была убита в битве за Огненный ров, где вражеские войска напали из засады на ее подразделение. С уважением, генерал Тилера, армия Алфар. Да, это придется, наверное, взять, потому что я думаю, что это для какого-то квеста точно пригодится. Так, еще один момент. Подождите-ка, друзья. Вот, оказывается, что сюда еще можно пройти. Здесь что-то есть. Ух ты, разлили. Да, тут вот чьи-то останки тут еще к тому же. И попался я еще в ловушке. Блин. Да ладно, что, у меня не получается пройти? Нет, вот наконец-то получилось. Итак, что у нас тут на останках? Хорошая, да? Штуковина. Хороший доспех. Но мы добавляем к мусору. Здесь еще есть также золотые монеты. Ну, в общем-то, это все, что здесь мы можем найти из полезных предметов. Так, это что такое было? Что это он тут подбирал? И отправляемся тогда уже. Здесь, да, мы просто с вами посох этот из дуба не брали. Теперь в эту сторону. Ну что же, тут со свечками тоже, наверное, придется повозиться. Дайте-ка я получу благословение хотя бы. Где? Куда ее забрали? Then I will only have a short time before the monsters reach me. The first must have taken it. He is the progenitor, not like the others, for he has never truly died. Yes, the hunger consumes his soul, but his body still lives. His tomb should not be far. Please, warrior, I must be free of this all. Help me reclaim that candle. А где искать первого? From the candle room, there is the family sepulcher. That is the resting place of the first.
Ага. Ну, то есть, наверное, типа самый мощный, да? Будет из всех вот этих фаеров, которые нам, в принципе, попадали здесь. Сейчас. Так, здесь у нас выход, я так понимаю, да, будет? Нужен подходящий ключ для того, чтобы мы имели возможность отпереть эту дверь. Давайте пошли дальше тогда. Сейчас найдем его и уничтожим. Такс. Давайте-ка за ним. Вот он. Ну, побеседуем сейчас. Первый? Да, первый Скайт. You must be a fool to follow Fatir around under false pretenses of some family curse. Значит, проклятий нет. There is a curse only on Fatir's ancestors, not Fatir himself. Nor is he being hunted by us. This ritual of his is not to free us from the curse. It is to take control of his ancestors and raise them as his personal army. If you do not believe me, you can go ask Fatir yourself. But if you give him to me, I will be able to release my family from this curse. Блин, а. Позвольте поговорить с Фейтиром. If you must. Кстати, что он вообще скажет про проклятие скайтов? Many years ago, a Fae offered me great power in exchange for my family's souls. Overcome by a craving to have this power, I gave in to my selfish desires. Ever since, my family has not been able to rest in peace. Once the curse is broken, I can give them the peace they seek. А зачем мне с ним сражаться? Я хочу с ним пока поговорить. There is no curse on me. Only upon my ancestors. This ritual will raise an army under my command. Что ты будешь делать с этой армией? One of my ancestors was a leader of the Aster forces long ago. It is my family's duty to protect Talarain, but I cannot do so on my own. With an army of my ancestors under my command, I will be able to keep Talarain safe. Нужно пару минут, наверное, подумать. Так, давайте снова к этому. Значит, мы с ним Help my поговорили. family find the peace for which they have sought. А кому поверить? All you have to do is turn Fatir over to me. Ну ладно, убивайте этого Фейтира. Хотя, с другой стороны... Ладно, давайте, отдадим его. Fatir will not give in easily. I will need your assistance in slaying him. Значит, так или иначе нам пришлось бы с ним бороться, да? Ну вот и все, сейчас быстренько сломается, друзья. Вот и все. 454 опыта. Ну так, скажем, недолго он сопротивлялся. Так, а что тут написано еще? Убейте противника. Thank you for freeing my ancestors and myself from the curse. We will finally be at peace. In return for your wisdom, I offer you what little I can. The Skaiths amassed much wealth in life, and it is useless to us now. Our tombs carry the gifts for you. And now I rest. Замечательно. Мы с вами получили ключ от хранилища и золотишко. И он решил отдохнуть еще. Откинулся. Еще 841 золотую монету. Оуе. Итак, друзья. Значит... Ну, а в чем проблема? В чем проблема с этим ключом, я не понимаю. Так, ладно. А не тут ли у них хранилище? Все может быть. Ну, давайте исследуем все-таки каждый закуточек. И... постараемся найти то, что мы с вами ищем. Так, сундучок. Опять сложность взлома тяжелая, поэтому приходится использовать соответствующую отмычку. Но вот, конечно, то, что мы с вами там обнаружили, меня, честно говоря, не очень-то как-то впечатлило. Так. Здесь мы с вами выбегаем. Вот помните, там дверь, которую мы с вами не могли открыть? Вполне вероятно, что там как раз и находится это хранилище. Слушайте, а вот тут же закрыто было. А, вот тут, смотрите-ка.
Отлично. Отлично, просто великолепно. Здесь прям несколько мест, где что-то может быть вкусное. Так. Кераса эликсира. Спасибо. А что за реликвия? Ладно, все возьмем и потом продадим. Золотые монеты. Ну и самородки уже сразу добавляем с вами к мусору. Здесь монеты и снова самородки. Слушайте, они, наверное, дорогие. 99 золота. Ну, побольше бы, конечно, не жадничали бы здесь. Дыхание Исы. И только лишь нашли с вами еще ингредиенты. Ну все, а золото, к сожалению, которое вот в кучах лежит, мы с вами взять не сможем. Увы. И еще какой-то, блядь, рычажочек есть. Очень интересно. А, ну мы просто сейчас здесь с вами выйдем, так сказать, по укороченному пути. Ну что ж, сейчас нам необходимо будет с вами также исследовать другие крепости, которые здесь находятся совсем неподалеку. Давайте-ка посмотрим, какая же будет у нас следующая. Ну вот, прям перед нами есть крепость и есть еще вот здесь. Поэтому я предлагаю сейчас добежать сюда. Ну, такое непродолжительное, слава богу, было задание. И, в принципе, ну, хороший выхлоп, неплохой был с этого задания. 177 тысяч золотых монет мы с вами имеем. Это тоже неплохой результат. Так, ух, нифига себе. Ходим. Кровоточьте, твари. Отлично. Так. Жаль, не получается прям все вот эти клинки в него всадить. Ну, блин. Сейчас волк меня еще сожрет. Так, одного убили. Второго тоже убили. Остался вот этот Этин. Ой, ух ты ж. Было просто великолепно. Прям все вот эти вылетающие лезвия попали в него. Так, поножи из клепанной кожи. К мусору. И пошли дальше. Там вот тоже, видите, камень знаний у нас. А, это что за камушек? Какой-то странный, да? Могила Бодена Астера. В могиле лежит амулет со следующей гравировкой. Чтобы получить принадлежащий Астер по рождению, оно должно быть поделено. Там, где один амулет бесполезен, два укажут ключ к моим сокровищам. Давайте возьмем этот амулет. Какая-то записка нами также получена. Ну, посмотрим, что мы потом с вами сделаем с этим. Ух, раз. Два, три. Слушайте, так сейчас мы используем как раз на них всю мощь нашего возмездия. Иди сюда, повелитель. Это же круто, а. Ну, погуще, вставайте, чтобы я далеко не бегал. Не дают, видите, мне. Вот, совсем другое дело. Йотун, знаток рун. Ха! Побыстрее с ним надо. Конечно. Так, как бы у меня времени бы еще на всех них хватило бы. Пока прошла только половину, и мы с вами... Давай, быстрее. Успею, не волнуйтесь. Давай. 75% тоже, наверное, в принципе, неплохо. Сколько? Ничего себе, как-то маловато. 1137 опыта. Они-то, я бы не сказал, что хорошо убивались. Такс. Ну, что у нас? Что, мы в текстуре, что ли, застряли? Да вы смеетесь, что ли? Ну, ладно, тогда сейчас... Ну, а что делать-то, друзья? Обалдеть. И локация-то, что самое интересное, не открыта. Там даже что-то рассеять можно. Ну, как вариант, конечно, можно попробовать сохраниться. Давайте сохраним игру. Пусть будет новое сохранение. Ладно уж. Бог с ними. А теперь эту игру загрузим, например. Так, да.
Нет, все равно, смотрите, видите, на этом же месте. Ладно, тогда с вами делаем быстрое перемещение. Вот, например, в тот замок, рядом с которым мы с вами совсем недавно были. И придется, пожалуй, снова проделать тот же путь. Ну, слава богу, он у нас близкий. Проблема, знаете, в чем может быть? В том, что сейчас они все заново здесь появятся. Хотя нет, трупы лежат. Это радует то, что второй раз здесь не придется с ними со всеми биться, потому что на этот раз у меня силы энергии возмездия не будет. Servants of the Asta clan divided the remains between them. They called themselves Ratifer, Kents, and Skates. They hid their rocks and metal under their castles and called them home. They hoarded treasures and watched the seasons wear their stone walls and their wells. Ну вот, и снова проклятие. Два превосходных зелья маны мы с вами заберем. Но так или иначе нам, дорогие друзья, нужно будет в Дайденхилл отправиться, потому что нам, во-первых, ну, весь мусор надо продать. Так, слушайте, я чуть не пойму, а в чем проблема? Почему я не могу? Почему же я не могу сюда зайти? А, кстати, вот это вот что за штуковина такая интересная? Это просто их барабан. Так, ну это же крепость какая-то определенно. Сейчас попробуем оббежать тогда. Может быть, где-то тут вход находится. Ух, нифига себе. Очень интересно. Это прям какой-то, знаете, секретный ход. Тут волки. И там вот какой-то трупик валяется. Если не ошибаюсь. Не попал. Вообще не попал. Ой-ой-ой. Мимо. И последний удар. Замечательно. Так, ну все. Получилось у него меня атаковать. Иди сюда. Хорошо. Все просто замечательно. Полировочный порошок с Волга с вами собираем. Осколок льда и превосходные обмотки. Ну, пусть валяется тогда у нас. Такс. Ну и что? Это... Честно говоря, совсем не то, что я ожидал. Я ожидал здесь увидеть сундуки, набитые золотом, например. Хорошо. Сейчас посмотрим, что мы здесь с вами имеем. В общем, ничего здесь интересного, как оказалось, нет, потому что из интересного здесь находится только этот камень знаний. И тут даже входа нет. А, ну вот и камень здесь какой-то у нас с амулетом. С амулетом находился. Так, ну что же, нас еще с вами ждет впереди какой-то комплекс, состоящий из нескольких построек, из нескольких башен. И тут, походу, будут либо итины, либо йотуны, я не знаю. Сейчас осмотрим. Здесь вот это место. Ну, пойдем попробуем сейчас с ними сразиться. Если, конечно, они здесь есть. Так, ну, волки это стандартно уже, по-моему. Так, раз. Кровоточащий урон наносит. Кровотечение. Успею добить? Успел. Ну и, в принципе, хорошо, неплохо уворачивались от атак. Ну, потому что они уже во многом привычные. С этого волка ничего нам не перепадет. Нет, к сожалению, ничего, друзья, не перепадает. Итак, а где же великаны? Хотелось бы мне узнать. Куда они все ушли? О, сразу 3 сундука. Так, используем супер отмычку. И, черт подери, здесь вообще ничего интересного не было. Так, тут уже открытый ящик был. Это добавляем все к мусору. Блин. А, еще волки. А чего вас так много? Ну ладно, тогда будем качать с вами энергию возмездия. Отличный эффект, стеночка дал. Просто великолепно.
Так, вдвоем. Вот такие молодцы. Вот они и попались в ловушку. И клинками доработали с вами эту комбинацию. Этот замок можно открыть только подходящим ключом. Да что ж за ключ-то, мать их так? 3 проклятия, смотрите. И я еще умудряюсь как-то с ними бороться более-менее нормально. Все, убит. То есть оружие, видимо, очень мощное. Но как только мы с вами возьмем длинный, тот меч, который приобрели, вставим в него камни, будет вообще жестоко, я думаю. Вот они просто здесь прогуливают. Ух, ё-моё. Офигеть. Офигеть. Нет, ну посмотрите, сколько здесь. Раз, два, три, 4, 5, 6. Все, я побежал. Я побежал. Как-нибудь в другой раз. Как-нибудь в другой раз я сюда забегу обязательно. Все, уходим. Вообще без вариантов, друзья. Не стоит даже с ними сейчас связываться. У меня 3 проклятия. Так, это что такое? Еще один камень. Ну, это же непростой камень, очевидно. А, непростой. Он сейчас не активен, потому что за мной кто-то один все-таки пробежал. Давайте сейчас поработаем тогда. Эти двое. Ух ты! Нифига он меня присадил. Вот и все. Как тебе такая атака? 417 опыта. Слушайте, так если они так хорошо реагируют на мой прием. Так, камушек, камушек, камушек. Ладно. Если они хорошо так реагируют на мой прием, сколько у меня там зелий-то магии осталось? Ну, прилично. Так давайте сейчас их всех положим здесь. Как раз энергию сейчас с вами быстро и качнем на полный уровень. Так, ты один здесь? А, жрец какой-то даже. Я себе. Вот это вот неожиданно. Ну ладно, сейчас с ним работать. Сопротивление. О, май факинг гад. Он меня даже каким-то электричеством поражает. И тут еще, помимо всего прочего, нужно обязательно поставить зелье регенерации. Оу, yeah. Побольше надо пить. Еще разочек. Не успел выпить. Хорошо там урон получает, согласитесь. Еще просто замечательно. Так, длинный меч разорения. Он идет у нас сейчас на продажу. Слушайте, ну их тут было 6. Где остальные? Пока нашел только 3. Складывайся. Опять магии не было. Ладно, потерплю, не волнуйтесь. Хорош. Шаман. Кто кого, да? Отлично. Все, чуть-чуть осталось всего сложить. Замечательно. Так, и мешочек он нам с вами с полутысячами монеток оставляет. Остальные где? Куда они пропали? Куда успели пропасть-то? Не, я их найду. Скорее всего, они пошли прогуливаться, я так полагаю. Ну ладно, в любом случае, друзья, на этом, я думаю, пока нужно остановиться. Оставшийся амулет найти. Блин, ну давайте, ладно, найдем уже этот оставшийся амулет. Где-то он тут рядышком должен быть. И потом уже точно отправимся в Дайден-Килл. Нам нужно снять вот эти вот все проклятия, которые на нас наложили. Продать мусор и заняться изготовлением кристаллов. Помимо всего прочего. Вот хорошо, что здесь все рядышком. Относительно, конечно говоря. Итак, второй амулет. Могила Герика Астера. Теперь нужно слить эти амулеты в единое целое. Далеко? В принципе, не очень далеко, поэтому здесь, я думаю, можно будет спуститься сейчас. Хотя, зачем прыгать, если нам вообще нужно в эту сторону? Так, неужели туда на самый верх?
Неужели туда на самый верх нам придется бежать? Нет, не похоже. Где-то это все дело здесь. А, вот как раз тот самый камень, который я совсем недавно здесь и заприметил. Посмотрите, как круто. Итак, могила Энтона Астера. Амулеты, содержащие древние чары, словно пульсируют у вас в руках. Вдруг они исчезают, превращаясь в ключ, обернутый в лист бумаги. Карту Таларейн. Эта карта может быть использована для поиска астерианских шкатулок. 5 кладовых нам нужно будет с вами найти. И также придется ориентироваться по карте